Первое место, где останавливается Авраам на Святой Земле, это Алон-Море. Алон-Море в переводе «дуб показывающий», «дерево-ориентир». Такие дубы растут на вершинах горы сегодня. Именно здесь Бог впервые обещает Аврааму: «Дам тебе эту землю». И отсюда Авраам видит всю Эрец-Исраэль, которую обещал ему Бог. Но где же это место? Только с горы Иваль видна вся Эрец-Исраэль. Мы видим вокруг гору Гризим, Кабир и Тамар, но все они ниже. Доказательство наших прав на эту землю – обещание, данное Богом Аврааму. Поэтому Ишуа бен Нун приводит еврейский народ именно сюда. Недаром в наше время первое поселение в Самарии названо Алон-Море по имени места, где впервые остановился Авраам, дойдя до Святой Земли. На горе Иваль до наших дней сохранился большой холм камней. Археолог Адам Зарталь исследовал этот холм и пришел к выводу, что это древний жертвенник, соответствующий времени Иошуа бен Нуна. В период судей города были маленькие, в них жила администрация района, а основное население было разбросано по полям, во временных жилищах, пещерах и шалашах. Тель-Шхем – это и есть древний город Шхем. Его хорошо видно с вершины горы. В книге Иошуа описаны две церемонии на горе Иваль: строительство жертвенника и окончательное принятие завета с Богом. На горе Иваль стояли 6 колен: Рювен, Гад, Ашер, Звулун, Дан и Нафтали. А на горе Гризим еще 6: Шимон, Леви, Иуда, Иссахар, Йосеф и Биньямин. Коэны с ковчегом стояли внизу, между двумя горами. Кости Йосефа вынесли из Египта и похоронили Аль-Пней-Гаир, то есть к востоку от города. И действительно, в 200 метрах от города на восток находится могила Иосифа праведника. После исхода из Египта первый завет был заключен у горы Синай. Второй, когда Моше прощался с народом в степях Моава. Третий завет в Шхеме – это последний завет. Он принят свободным народом добровольно. Известно, что для заключения сделки между двумя свободными людьми нужны свидетели, как минимум 2. Свидетели заключения завета между еврейским народом и Богом Иешуа ставит огромный камень, который можно увидеть и сегодня. А вторым свидетелем является Йосеф праведник, похороненный перед городом. Йосеф всей своей жизнью свидетельствовал, что можно устоять в самых тяжелых ситуациях, в одиночку против мощи огромной империи и остаться праведником, верным Богу. Именно его Иешуа берет в свидетели завета между Богом и еврейским народом. Он не просто свидетель. Это доказательство жизни завета. Посещение могилы Иосифа в Шхеме – это и есть присоединение к завету, к праведности, к святости, к нашим святыням.